Всем привет, друзья! С вами Евгеха. Настало время очередного эксперимента. Но сразу скажу, что старайтесь не повторять то, что увидите в этом выпуске. Потому что будет, очень жестко. Итак, для начала я разведу костер и по очереди буду добавлять туда пену для бритья, газ, дезодорант, батарейки и зажигалки. Посмотрим, насколько все это будет эффектно или не очень. Погнали! Я кидаю сюда обычную пальчиковую батарейку. Само собой, одеваем средства защиты. Все, что получилось, это небольшой хлопок. Вот. Вот наша батарейка. Вот она сюда укатилась. Зрелище, конечно, печальное. Внутри она совершенно пустая осталась. В общем, батарейка проявила себя не самым интересным образом. Но у нас есть еще, скажем, дезодорант. Он рабочий. Вашу мать, извиняюсь. Я очень испугался. Честно говоря, пахнет дезодорантом, очень приятно. Но чтобы такой хлопок, я серьезно, я не ожидал. Это было очень громко. Итак, на очереди у нас зажигалка. Бум! Вот такая яркая вспышка произошла. Но это и только начало. У меня есть целый пакет зажигалок. У меня в руках 13 зажигалок. Сейчас они окажутся вот в этом костре. Бум! Какая яркая вспышка. Потрясающе. Ребят, у нас на очереди четвертый участник. Это пена для бритья. Возможно, тут все станет белым. Зима все-таки впереди. Давайте попробуем это проверить.
просто пошла пена. Твою мать. Завершать нашу программу на сегодня будет газ. Смесь пропана и бутана. Закидываю туда в костер. Ну и будет, наверное, очень жарко. Вперед! Газ в огне, а мы подальше отсюда сваливаем. И чем дальше, тем лучше. От костра просто ничего не осталось. Яма. Итак, ребят, наш антинаучный видеоролик подошел к концу. Я надеюсь, что он вам понравился. Было зрелищно и местами даже опасно, но все прошло благополучно. Также вы можете подписаться на мой канал, посмотреть мои старые видеоролики. А на этом всем удачи и всем пока! А я пошел убирать мусор за собой. Я же не буду тут все это оставлять.